Вон он знак. Не дай. Блядь. Вы чё там, блядь? Знак в сугробе конкретно занесенный, блядь. Не дойдет-то. Вот это проспект Первостоятельный. А вот он знак из сугроба торчит. Где там светофор, блядь? Светофор примерно... Чё ты... Даже не похож, даже больше. Тут ошибляйте, берегите нахуй. По пояс, Надюха. Нихуя себе перемет, блин. Идем домой, блин. Это, блядь, улица Комсомольская. Я сейчас тоже утону, блядь. Охуеть, бля, вот это да. Прорыв, бля. Идем, бля. Как... Ой, бля. Через дорогу переходим по пешеходному переходу, бля.